Здравствуйте, уважаемые зрители рыболовного канала «Рыболовные сети и рыболовные мережи». Сегодня мы с вами опять вернемся к шнурам, да, и уже посмотрев ролик по изготовлению жаберной или одностенной рыболовной сети, да, рассмотрим именно непосредственно шнуры по этому типу сетей. Жаберная или одностенная рыболовная сеть. Как я уже вам рассказывал, бывает разнообразие шнуров. И непосредственно по этому типу сетей, да, скажем, что лучше вам применять и что лучше поставить. Да? Есть шнуры, то есть шнуры, использование шнуров, минимальное, то, что я с вами разговаривал, да, это грузовой шнур 22 грамма на метр. Да? И верхний плавающий шнур, он бывает вот сплошной шнур, бывает шнур патент, и можно сделать шнур на поплавок, на какой-то поплавок. Да? То есть минимальное значение по шнуру верхнему это 9 грамм на метр. Шнуры в продаже бывают и меньше. Бывает плавающий шнур там 5-6 грамм. И также минимальный шнур грузовой бывает. Это порядка там 12-11 грамм. Такие шнуры ставятся при производстве рыболовных сетей, да, где станки их садят. Ставятся такие шнуры. Почему? В первый момент это дешевле сеть в себестоимости. Второй момент это то есть больше народу, больше спрос. Да? Чем они, скажем, похуже. На всех покупных сетях, если вы берете их в пакете одностенную сеть, стоят вот такие шнуры. Порядок там 11-12 грамм и 5-6 грамм по верху. То есть, если кто-то ставил, да, и видел, туда попадется там две рыбины в эту сеть вся запутывается, да, и она просто так уже стоит. Две рыбы попало, запуталась и все. Больше она рыбу не ловит. Ну, это производство делает сети для того, чтобы вы поймали там две рыбины на уху. Ну, в принципе, больше-то вам и не надо. Да, из-за этого ставятся вот такие шнуры. 9 грамм и минимальный 22 грамма на метр. Будет больше поймано рыбы, полотно будет стоять, меньше будет скручивать всю сеть. Одностенная сеть, независимо от высоты, длина здесь вообще в расчет не берется. Значит, если вы готовите рыболовную сеть, рассмотрим первый момент, это стоячая вода. Это стоячая вода. На стоячую воду, без разницы какое полотно на сети, там капрон или леска, скажем, сети от метра до 3 метров, ну и 3-метровая сеть, включая в том же, скажем, метр 20, там 3 метра, да, вполне хватит на стоячую воду шнура 22 грамма на метр и верхнего шнура независимым. Поплавок это будет финский шнур или просто сплошной шнур. 9 грамм на метр. Вам вполне хватит этих значений. Если на стоячую воду у вас непосредственно сети идут больше 3 метров, ну скажем там 5 метров, 5-метровые сети, то грузовой у вас можно оставить 22 грамма на метр, но по верху сети, чтобы вытягивать полотно лесковое, допустим 5-метровое, надо уже поставить поплавок плавучестью порядка 12-15 грамм на метр. 12-15 грамм на метр. Если вы ставите сети полотно капроновое, удельный вес, когда она намокает, больше становится. Поплавок необходимо поставить побольше. Поплавок поставить побольше, порядка там 20 грамм, да, порядка 20 грамм. 20 грамм, шнур можно взять 22 грамма на метр.
но сеть все равно как бы уйдет, да, потому что намокнет еще плюсом. Можно взять также, лучше, чтобы было 30 грамм уже на метр. 30 грамм на метр. Но мы выше сети рассматривать не будем. Если будут, конечно, кому-то необходимость там выше сети, да, скажем, 5 метров, ну, зададите вопрос, я вам отвечу. Скажем, там напишу. Скажем, мы рассмотрим до 5 метров, простому любителю там вполне это хватит. Если же непосредственно уже присутствует какое-то небольшое течение где-то заводи, где-то что-то такое, ну то есть поток течения, то уже применяются шнуры, если оно небольшое, разгромовка по нижнему, это считай уже 30 грамм, от 30, в зависимости от течения, да. Ну и также по поплавкам можно это все поставить. 9 грамм, там 12, 15, 20 от небольшого течения. То есть можно вполне поставить там 30 грамм на метр, да, и поставить также 9 грамм плавучести. Вполне этого хватит. Что шнурок, вот допустим финский, как я уже говорил, что шнурок вот так на поплавок, да, ну вот скажем здесь лежит поплавочек там 9 грамм, да, финского шнура, ну вот этот побольше, он, по-моему, плавучесть у него 11 грамм, да, вот поплавок, если просто вставить в шнур. Разницы никакой нет, они одинаково стоят, одинаково выкидываются, да. Ну, просто этот шнур, если вы соберете его сами, как, скажем, конструктор Лего, да, то он вам обойдется дешевле. Обойдется дешевле, чем финский шнур. Вот, допустим, даже по финскому шнуру на сегодняшний день практически поставки не закупают. Он есть 7 грамм на метр. В принципе, можно 7 грамм на метр ставить там на порядок сети метр 20. Можно его вставить. Но так как спроса практически нету в России, мало кто его закупает, там, скажем, перекупщики этот шнур 7 грамм на метр. Также шнур финский патент они делают самый высокий по величине 33 грамма на метр. Да, и вот также не бывает, потому что высокая стоимость 33 грамма на метр. То есть легче поставить шнур, поплавок 35 грамм на метр, да, он обойдется там в 3 раза дешевле, чем шнур патент. Значит, если это небольшое течение у вас, если течение более уже побольше или даже там сильное, то ставятся шнуры уже непосредственно по низам. Нижний грузовой шнур ставится где-то от 50-60 грамм и выше, в зависимости от течения. Средняя величина, которую в принципе ставят на течение, ну скажем, ну, не совсем бурный поток, да, средняя величина, это 100 грамм на метр. 100 грамм на метр. Течение бывает разное. Бывает, скажем, прямое течение, бывает порывистое течение, да, толчками порывистое. Иногда в каких-то моментах даже на течение удобно и хорошо поставить шнур вот такой сплошной. Почему? Потому что он, когда порывистое течение, хорошо играет. Скажем, подпрыгивает туда-сюда, туда-сюда. То есть, если поймать рыбу, хорошо поставить вот такой шнур. Он хорошо играет на порывистом течении. Больше ничего, больше он нигде там вообще не нужен. На течение, как правило, то есть уже непосредственно, если оно более хорошее, сильно, то лучше ставить сеть, чтобы она не ложилась, лучше ставить уже сеть на поплавок. Самые хорошие сети получаются, это шнур на поплавке, на течении. Но не на таком поплавке, уже больше поплавок ставится. Поплавок там уже практически идет от, скажем, 70 грамм плавучести поплавок. 70, там, 80, 75, 85, вот такие поплавки ставятся уже на течение. Такой поплавок, ну, сеть будет ложить, то есть, если даже его взять там, ну, не очень хорошо ложит сети все равно, лучше поплавок. И также, если непосредственно сети одностенные, скажем, ставят уже непосредственно, где-то пробивают что-то, да, ну, какую-то поросль, там, водоросли, да, кувшинку, необходимо где-то в береговой зоне, да, там,
поставить вам сети, то уже непосредственно делают на шнурах от 100 грамм. То есть применяют как шнуры 100, 150, если много где-то что-то продавить, 200 грамм, да. Ну и также поплавки на одностенную жаберную сеть они ставятся. Точно такие же поплавки, как и там на просто стоячую воду. Вот такие моменты непосредственно подбора, да, именно на этот тип сетей, да, на жаберную сеть, да, и на, допустим, эту самую, или одностенную сеть, как их называют. Но есть моменты, если вы видели, скажем, первый ролик по посадке рыболовной сети, да, там сеть я делал на поплавок, на кольцо, Сеть там шел поплавок 35 грамм на метр. Я просто подготавливаю сеть, то есть в разных районах оно по-разному. Да, я ставил там более мощный поплавок, хотя сеть она будет, которую вот пока продемонстрировал ролик, там потом посмотрите, что я дальше с ней буду делать. Она применение просто в разных районах. Когда я отвечаю даже на ваш вопрос, да, на ваш вопрос, скажем, даже Евгению, отвечая на твой вопрос, да, почему влияет расстояние, это долго можно рассказывать, да, и много посвятить это время, там полдня я могу вам про это расстояние рассказывать. Мы будем с вами делать хорошие сети, да. Я занимаюсь рыболовными сетями и снастями, которые ловят рыбу. То есть момент такой, что это уже давно все проверено, изучено и к этому подведено. Мы будем готовить сети, которые ловят рыбу. Не просто же уметь сделать сеть. Еще момент тот, чтобы сделать сеть и правильно ее сделать сеть, чтобы она ловила рыбу. Бывают сети, чтобы ее там кто-то сделал сеть, она ловить не будет. Она будет лежать в мешке или стоять в воде и не поймает там, ну может одну рыбину поймает. Или в хороший ход там рыбы 2 поймает. А круглый год она ловить вообще ничего не будет. Хотя и сделано вручную. Таких умельцев очень много. Берете это сетеполотно. Да, разрезайте треугольники, но не так, как я вам показывал, да, треугольники для протяжной косынки, а треугольник, скажем, вот такой вот, клином. Говорит, вырезаете там себе треугольников такое-то количество с этого сетеполотна, потом их сшиваете вместе по кругу, да, и получаете из этих клиньев кастинговую сеть. Ну, человек, который это писал, понимаете, писал даже, да, да он никогда в руках не держал эти вещи. Пускай бы он попробовал разрезать, во-первых, с полотна этот клин такой, да, потом это все сшить, там кучу этих самых будет, швов наложено, кучу швов. Ну, такой круглый коврик, это положить только, ну, при входе, в входную дверь. Там узлы хоть это самое, ноги вытирать будет хорошо им. То есть люди пишут то, что они никогда, наверное, не видели, в руках не держали и сами это не делали. Пишет он, разрежьте треугольники, такие длинные треугольники, да. Ну пускай бы он разрезал сам, а потом написал, как это сделать. Вопрос бы ему задал, как это разрезать-то? Или как это сшить и как это забросить потом. Спасибо за внимание.